канун удивительного праздника Дня Победы от всей души хочется поздравить всех от мала до велика с удивительным днем, днем радости и счастья, когда весь народ ликовал. Победа! Я желаю, чтобы не было войны. Хотелось бы поздравить своих соотечественников с праздником Великой Победы, с 9 мая. 9 мая – это день, когда мы вспоминаем всех тех, кто отдал жизни за счастье и независимость нашей с вами Родины. Желаю вам хорошо учиться, быть преданными своей Родине. И самое главное, когда подрастете, взять судьбу нашего государства в свои руки, надежные руки. Поздравляю всех с праздником Великой Победы. Спасибо ветеранам за мирное небо над нашими головами. Дорогие ребята, уважаемые взрослые, поздравляю вас с самым главным праздником. С Днем Победы! Будьте здоровы, счастливы, мирного неба вам над головой.